В вашем понимании вот так надо быть с народом? Я прошу прощения, Я думаю, слава богу, что у нас прямой эфир. Да. А вот скажите, а вот сможешь ты? Я смогу, вы никогда. Уж вас Венедиктов уволит, а меня некому увольнять. Вас Венедиктов уволить не может. Да, а вас может, потому да. что вы и боитесь этого всего. Так вот, вот так у нас ведут все остальные политики. Это была последняя чайная попытка стать популярным у народа. Я не стою, это вы провоцировали. Но вы же сами так говорите. Я вообще, ну о чем вы говорите? Я сказал, хотите произнести? Вы сказали, да. Нет, вы сказали, что во вторую часть можете? Прямо здесь в эфире сказал, могу, я могу, а вы не сможете. Вот я им показал. Не надо, я могу повторить. Ну, повторите. Не надо, и что, так вы же провоцируете. Радиослушатели провоцируют Гонопольский. Он думает, что я не смогу повторить. Я журналист. И вся его жизнь провокации. Да, пожалуйста, повторите полностью. Большинство людей живет в жизни по поговорке. Нет, я хочу... И рыбку съесть, и нахуй сесть. Отлично. Вот это вся история гнусная всего человечества. Кругом грязь, обман, ложь. И в этом говне мы с вами живем 1000 лет. Все друг друга обманываем. Но все-таки мы должны когда-то честно провести, почувствовать себя, очиститься. Давайте этого дерьма очистимся 4 марта. И я вам обещаю закрыть все радиостанции, которые лгали последние 20 лет. Убрать руководителей всех телерадиоканалов. Наказать всех олигархов. Они все к Ходорковскому поедут. Я выпущу из тюрем всех безвинно осужденных. Все офицеры вернутся на свою службу и в полиции, и в ФСБ, и в армии. Вам всем будет хорошо. Никакого ЕГЭ, никакого призыва в армию. Любые марши, демонстрации, протесты, любые. Выступайте, дискутируйте день и ночь, чтобы вы никогда не жили по этой гнусной поговорке. Чтобы вам никто не давал рыбу, вы ее сами будете ловить. Чтобы закончился коммунизм, советская власть, гнусная ельцинская демократия и этот режим чекистов и питерских, которые думают, что они все сделали хорошо, но вы же недовольны. Гонопольский прав. Я, в принципе, не бомж, но я хочу вам помочь. Но будучи в оппозиции, мы не имеем рычагов власти. Поэтому дайте власть вы, чтобы не Венедиктовы и Гонопольские командовали информационным полем, а вы, граждане России. Когда вы скажете закрыть «Эхо Москвы», я закрою. Скажете оставить, я оставлю. Закрыть передачу Малахова, закроем. То есть все будете решать вы. И кто будет министром и губернатором. Я за настоящую народную демократию. Чтобы не было провокаций, чтобы мы, наконец, вздохнули свободно, чтобы никто бы никого не унижал, не оскорблял. Вот Гонопольский обиделся. Я могу сказать про любого журналиста. Все продажные. Вся страна продажная. Кругом одно жулье. Коррупционеры. Мы сумасшедший дом с вами. Вот я хочу быть главным врачом, который вас всех вылечит. Я думаю, что главный врач... И всех жду 4 февраля в 12 часов на Пушкинскую площадь. Там вы меня услышите напрямую. Здесь... Телевидение, многие из вас уже спят, вы все больные. А вы придете 4 февраля в 12 часов. Я очень рад, что увидел вас в этой передаче, потому что, особенно в последней части, вы сделали очень много для того, чтобы стать президентом Российской Федерации. Да. Это был потрясающий итог для программы, посвященной роли Владимира Путина в истории России. Парадоксально. Абсолютно. Вы же сами не хотите. Извините. Спасибо большое Владимиру Жириновскому и Матвею Гонопольскому. Сегодня вы герой интернета, я вам гарантирую. Да, спасибо всем, счастливо.